Знаете, такое впечатление, будто бы это дьявол пишет. Вот такие из комментарии, как будто бы это пишет какая-то сатана. Вот так прямо аж, ну, я не знаю, как это передать, прям все слова какие-то аж, они вот так вот в ежик меня берут. Вот я блокирую сразу, потому что ну зачем же вам мне надо. И все вот эти комментарии, ну не все там это, большинство. А мне женщина пишет, ой, как вы задерживаете такие вот эти комментарии читать. Это вы еще не все бачите, Самый-самый трэш. Вы не представляете, что люди пишут. Вы, ну, в бане. В бане купаются. Они забанены. Они в таком отдельном отсеке. Ну, это только я вижу. Скрытые комментарии. Я туда захожу. Ну, я не знаю, як, как... Ну, что? Я не понимаю вообще. Я не знаю, кто... Как люди живут с таким блядь, с такой ненавистью, с такой... Это ужас. Это ужас. Я не знаю, как жить с таким... Ну, это не характер, это что Я не понимаю, вас... Как будто бы их бесы покусали. Вот настолько прям ненависть ко всему, ко вс... к чему хочешь. К жилетке, блядь. Э к тому, что я, как я слово сказала, из-за этого слова могут обозвать таким, ну, облить такой оскорбительной мразотой, что читать вот так не можешь. И вот это, девки, вы это не бачите просто. Я иногда делаю, секрет открою, иногда делаю такие специально видео, сама понимаю, что оно будет раздражать этих баб. И я потом <laughs> залазю Ну, вот эти скрытые комментарии, я их блат... Ну, вони все в кучку. Именно на такие видео они сповзаются. Ой, я в наушниках, ну хоть запишеться хорошо. Именно на такие видео они сповзаются. И я потом их все в куче. Ну, чтобы не нашукать их там. Я потом все их... Їх... Но если я так вот много баню э, персон, то это видео потом впоследствии падает в просмотрах. Ну, мне посрать. Я просто избавилась от этих. И, короче, жду новых, потом новых <laughs> набирается. Но все равно я хотя бы могу, ну, недели две-три вот так вот, ну, меня ничего не раздражает в этих комментариях. Ну, не то, что не раздражает, я не чувствую на себе груз вот этого негатива, а так я прям ощущаю, это очень тяжело. Вот там тоже женщина спросила, же хочу, типа, на, ну, начать блог вести, а, короче... Ну, как справиться с этими комментариями. Ну, да. Но зато м -м, твоя сопротивляемость, твоя нервная система становится крепче. Ты же закаливаешься. Ты потом уже привыкаешь и уже ну, меньше, меньше... Боже, кому-то оно надо, да, сказать, пожалуйста? Меньше, меньше реагируешь и как-то ну, крепче становишься. Я хрустела сказать, я забыла.